Привет всем! Хотел бы снять о роботе-пылесосе Polaris 0826. Вот. Распаковку не буду снимать, потому что дофига распаковок. Хочу сказать, что за 2 месяца использования он очень нас порадовал. Вот. Очень хорошо убирает ковролин и мелкую пыль. День, наверное, вчера только он бегал, можно сейчас еще будет сказать, что у нас тут уберет. Все, включаем. С другой стороны. Работает большинство у нас на автомате. Так, вот так он гоняет по ковролину. Так вот он его после себя оставляет полосы, то есть чистить. Вот. Вот так вот он по линолеуму ездит. До плинтусов. Вот. Если надо по-быстренькому брать, можно расчем это сделать. Вот. Вот такой путь. Плинтусов. Почему идем плинтусов? Также есть режим по спирали, если надо до такой убрать, что когда посыпали. Там сахар. Все это убирает хорошо. Вот. Такие дела. Ну, плюсы у него то, что 2 щетки передние. Это большой плюс, то, что он загребает под себя. И стоит как бы турбощетка. Вот такой пылесос. То есть не разочаровал, не стоит, не пылится. Вот все устраивает. Хватает его почти на 3,5 часа, как и заявлено. Это большой плюс. Вот, на станцию тоже сам заезжает. Ну, я станцию не заряжаю так, потому что место занимает. Вот. А так пробовали, большие даже бордюры переезжает. Можно даже где-то вот такие спокойно преодолевает. Вот он моющий идет. То есть там мне есть немножко, я снимал, когда он мыл. То есть влажную уборку очень отлично делает тоже. Такие дела. Так что модель очень понравилась. Решайте, брать вам такой или нет. Другую модель брать. Брал я его в NVIDIA, за 16 не обошелся. Вот, со скидочкой там 13 где-то. На час он стоит около 20. Вот. Все. Спасибо.